Здравствуйте, друзья! Сегодня хочу предложить вашему вниманию изготовление головоломки из проволоки. Ранее мы на уроках технологии уже делали что-то подобное. Сейчас я напомню ребятам, кто изготавливал со мной такие штуки. Мы изготавливали головоломку из 3 частей состоящую. Принцип действия здесь заключался в том, чтобы снять вот эту деталь из этой рамки. Напомню, кто забыл, как это делалось. Вот сюда мы продевали, потом делали так и разъединяли, без всяких усилий. Соединяли в аналогичном порядке, только наоборот тоже. И деталька у нас одевалась. Сегодня хочу вам предложить головоломочку попроще, состоящую всего лишь из 2 частей. Значит, что нам для этого понадобится? Алюминиевая проволока, диаметр где-то 2, можно 3 мм. Чтобы она хорошо гнулась, чтобы вам было удобно с ней работать. Длина сантиметров 20, я думаю, достаточно, 2 кусочка. Соответственно, плоскогубцы. Вот. Сейчас я вам покажу, как изготовить одну деталь, и потом расскажу, как это все выполняется. Прежде всего, хочу напомнить о соблюдении правил техники безопасности. Не берите большие длинные кусочки, потому что при работе с ними можете попасть как себе в глаз, так и тем, кто находится рядом. То есть берегите зрение. Обрезайте небольшие кусочки, сантиметров 20 достаточно. И вам удобно будет с ними работать, и также вы не поранитесь. Так, значит, одну деталь я уже изготовил. Сейчас вам покажу, как это выглядит. Значит, большое колечко вот здесь. И хвостик выступает. А здесь просто маленькое вот такое. Значит, 2 детальки, они идентичны, одинаковые. Сейчас я покажу, как изготовить еще одну деталь, и потом расскажу, как это все работает. Значит, берем кусочек проволоки. Отступаем сантиметрика 2 и начинаем гнуть колечко. То есть это довольно просто. На уроках мы уже это пробовали. Теперь просто вспомним. Значит, работаем с помощью плоскогубцев. Колечко где-то должно быть диаметром сантиметра 2,5. Вот так. Так. Постарайтесь, конечно, чтобы оно было у вас кругленькое, аккуратное. Вот так. Сделали. Вот этот хвостик должен у нас ровненько, вертикально выступать. То есть вот так. Здесь мы смыкаем, но не скручиваем. Чтобы был зазорчик, вернее, чтобы зазор постараться был минимальный, но чтобы проволочка не пролазила дополнительно. Вторую часть, вернее, второй конец проволоки. То есть вот мы сделали. Делаю небольшое ушко, но оно выполняет декоративную функцию для удобства держания. Здесь размер, в принципе, не имеет значения, но постараться это сделать поаккуратнее. То есть опять сгибаем. Проволоку лучше берите алюминиевую, она мягкая, работать с ней довольно-таки удобно. Вот так. То есть вот такая деталь. Понадобится их всего 2 штучки. Так, если у вас вдруг не получается работа гнуть очень ровные колечки, можете использовать различные оправки круглые. То есть обвиваем проволочку, лишние части удаляем. Так, в итоге у нас получилось 2 вот таких детали. Они одинаковые, идентичные. Так, значит, можете для начала их вставить и загнуть. То есть так, чтобы они не могли разъединиться без усилия. Вот, посмотрите. Ничего не проходит, не вылазит, они соединены. Смысл головоломки в том, чтобы разъединить эти детали, не прикладывая усилий, то есть не разгибая ничего, не ломая и так далее. Значит, как это работает? Вот мы берем 2 детальки вот так, заводим друг к дружке. Обратите внимание, потом перехватываем. Здесь перекручиваем. И они у нас разъединились. Не прикладывая никаких усилий. Соединяются тоже идентичным способом. Но здесь, внимание, вот этот хвостик вы должны вставить колечко второй детали. А этот первый. Вот так, посмотрите. Все, вот такую операцию проделаем. Потом прокручиваем. Вот так. Раз. Все, они у нас соединены.
Все, всем спасибо, пробуйте, тренируйтесь. Пока.